Значит, 12 октября в Днепровский отдел полиции поступило сообщение о том, что в 5 километрах от села Александровка Днепровского района был обнаружен автомобиль, возле него находилось тело значит, с видимыми телесными повреждениями. Выехали на место, обнаружили гражданина, который занимался частным извозом, такси, перевозчик был. Значит, у него были множественные ножевые ранения в области шеи. В течение буквально суток к нам и были установлены два гражданина, молодых человека, 95-го года рождения, которые по предварительному сговору решили завладеть личными вещами потерпевшего и автомобилем, в результате чего пытались его задушить, потом причинили ему телесные повреждения ножом в шею и забрали его личные вещи. Значит, в данный момент эти граждане задержаны. Им как вменяется как совершение убийства, так же и разбойного нападения, санкции статей до пожизненного заключения. Вина их полностью подтверждается изъятыми вещественными доказательствами, следами крови на одежде, орудием убийства, которое было у них изъято. Ну и в данный момент мы отрабатываем этих граждан на, по поводу совершения ими преступления такого же характера. Было несено десяток ножевых ранений, 10, 10 ножевых ранений. Значит, э, забра, завладели они мобильным телефоном, э, деньгами в размере 750 гривен. Э, и там, инструмент из автомобиля, то есть мелочь, различная мелочь. Там ущерба особого не принесла. Автомобилем не смогли завладеть, потому что автомобиль заглох, они не смогли его завести. Поэтому не получилось завладеть. Вот они его бросили в поле рядом с трупом. О таком развитии событий, скорее всего, потерпевший не догадывался, оказывал сопротивление физическое, поэтому так жестоко был и убит. То есть э, человек занимался извозом в течение последних 15 лет, был опытным водителем, не подобрал бы, не поехал бы на пустынное место, поэтому убийство его произошло в населенном пункте, а потом же труп был вывезен в поле. Это жители Днепропетровской области, э, были очень удивлены, удивлены тем, что мы их задержали, не могли понять, как мы на них вышли. Ну, благодаря оперативным мероприятиям, которые были проведены, то есть задержание произошло нормально, то есть преступников задержали в течение часа одного и а потом второго в центре города. Значит, как поясняют задержанные, они были в состоянии алкогольного опьянения. Но это не помешало им заранее договориться о распределении ролей, и они осмысленно шли на совершение преступления с целью завладеть имуществом потерпевшего.